знаете все погоды в Майнкрафт? Снег, гроза и дождь. Но я добавил специальные грады, метели, ураганы и торнадо. Смотрите, что оно сделало. И сегодня мы будем выживать в этом огромном торнадо. И еще плюс я добавил много, больше 70 биомов. Это будет очень весело. И, кстати, поставьте лайк и подпишитесь. Сегодня я должен убить дракона. Это моя цель. И мы начинаем. Если вы хотите увидеть продолжение, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Мы начинаем. Так, у нас тут день первый. Я не знаю, что мне тут делать. У меня здесь книга. Там, где показано, что это за биом. Здесь я, конечно же, не буду читать все эти названия. Вы можете сами остановить видео и прочитать. Так, ну что мне здесь делать? Пойду, наверное, рубить дерево. Так, мне нужно нарубить немножко дерева, чтобы из него сделать верстак. А из верстака сделать кирку. И надо добыть много камня, чтобы сделать каменную кирку. Так, сейчас добудем. Все, добыли. Все, я скрафтил еще много. Так, ну... Да. Так, ребята, я уже... Пойдемте рубить дерево. О, деревня. О! Подходит. Так, это надо срубить. Ну все, надо уже поспать, наверное. Сначала я должен куда-то поехать, чтобы было безопасно. На всякий случай с топором. Еще раз поедем. Так. И этот биом называется глобальная роша. Так. Пойдем. Мы уже выжили. Свинюшка. Не, ее убивать я не буду. Так. Добываем еще дерева много, чтобы сделать домик. Добываем еще камень. И строим домик. Теперь надо добыть дерево. Теперь нужно скрафтить железо. Ребята, вы видите, как факелы изменяют свою траекторию? Как будто сейчас такой немножко... День третий. Я должен добыть песка для окон. Свинюшка зашла. Она сказала, что да, я буду с вами питомцем. Теперь это будет мой питомец. Добываем все с улицы и несем в мой верстак. Ой, мне кажется, это нехорошо. Подождите. Нам это... Ой, ну не... кстати, да. Пойдем, нужно добыть много... Ой-ой, мне кажется, это что-то нехорошее. Подождите, нужно быстро себе хоть огород сделать, чтобы там немножко еды подобывать. Как раз рядом с этим вода. Наверное, я его даже застрою. Это еще, если что, наверное. Так. Мне нужно еды немножко. Пау тебе. Есть пау тебе. Пойдем. Как выглядит мой биом сверху? И да, вот мой домик. Так. Давайте вырастим немножко так дерева. И пойдем даже, наверное, в ад. О, здесь есть полезное что-то. Уже ночь. Наверху виднеются облака. Давайте пойдем в шахту. О, здесь железо. Давайте добудем. И уголь. И ведро берем. Нам нужно добыть железо. Так, добываем. Все, я включу микрофон, давайте продолжим копать все это. Так, у нас тут листья уже летят. Подождите. Так, здесь у нас что-то странное есть.
Ладно, пойдем в наш домик. Нам как раз нужно, чтобы устроить там уют. Так, теперь нужно добавить крышу этого домика. Мне все равно найти облако. Так, теперь что надо? Теперь берем, надо скорочить лопату и мотыгу. И теперь нам нужно сложить туда все. День 9. Пойду возьму что-то с огорода. Так. Все, думаю, надо... Ой. Мне кажется, я это никогда вру. Давайте я лучше закроюсь. Все некоторые ресурсы сюда, которые, не знаю, мне сейчас прям не нужны. И посмотрим, что там на улице. День 10. Так, давайте уже добудем все это. И, кстати, я не заметила, что лестница вот в этом моду 3D. Так, пойдем. Ой, это ураган. Я вам в начале видео даже, может быть, показать. Потому что я прям сейчас это делаю, а монтажер я уже потом. Короче, тут начинается ураган. Нет, не говорите, это торнадо. Это торнадо. Там огромный торнадо, что ли? Надеюсь, наш дом выживет. День 11. Так, наш дом выжил от огромного торнадо. И что тут у нас случилось? Он не пропал. Ладно, на него все равно он так уже ушел. Надо пособирать что-то. Давайте сломаем это все. То, что мне не нужно. Теперь построим специальную защиту для нашего огорода. И все. Наш домик готов. День 12. На день 12, ребята, это что? Должно быть не 12, мне кажется, это нехорошо. Что это такое? Ой-ой. Не кажется, или надо отсюда? Может быть, зря я построил. Надо его построить. Или хоть немножко укрытие. Смотрите, это как будто какой-то Сатурн с кольцами. Меня несет, меня несет. Ой-ой. Ребята, это все торнадо. Если он хоть один пиксель сломает нашего дома, давайте уже в подвал. Я беру все вещи и смотрюсь в подвал. Что там происходит? Пока что все живет. Ой! Давайте закроемся. В моем доме. Смотрите, что там происходит. Смотрите, что осталось после торнадо. Ух. Давайте потихоньку вылезать. Посмотрим, что там. Стёпа, что тут делают? Ой. Все. И вот что она нам сделала. К сожалению.